Всем привет! Вы со мной на вашем любимом канале, где прямо сейчас я вам расскажу очень много интереснейшей информации из жизни известных людей. Михаил Ефремов возмутил своих поклонников недопустимым поведением на сцене. Он был пьян и позволял себе нецензурную лексику. Инцидент случился в Самаре накануне Международного женского дня. Гости пришли на юмористическую постановку, а получили спектакль с матом, да еще и с задержкой. Любители театра начали уходить еще до окончания спектакля. Однако сам актер отрицает обвинения в свой адрес. Это Пинтер, спектакль Герольда Пинтера «Не становись чужим». Черная английская комедия, заявил Ефремов. Немножко не догнали, вот и все. Точнее, даже одна женщина не поняла, которая это все и писала. Написала пост в Фейсбуке самарская актриса Алла Коровкина, с которого и началась волна публичного зрительского возмущения. Сходила 7 марта на спектакль театра «Современник», гастролирующего в Самаре. Задержали на 35 минут, пишет Коровкина. Не извинились. Оказалось, ждали артиста Ефремова. Потом он абсолютно пьяный вышел на сцену, путал текст, на просьбу зрителей говорить громче, так как ничего не слышно, радостно послал матом самарских зрителей и всю Самару. Коровкина пожаловалась, что зрители заплатили за возможность посмотреть на Ефремова немалые деньги. Билеты стоили от 4000 до 7000 рублей. При этом в зале был министр культуры, который, по словам актрисы, не моргнул и глазом. Отважные уходили толпами. Терпеливые и любопытные ждали финала. Финал случился при опустевшем зале, утверждает она. Ефремов же все отрицает, уверяя, что все просто все прочитали пост в интернете и не разобрались до конца в ситуации. Я до этого в Воронеже в зал из пистолета стрелял и все смеялись, добавил знаменитый актер. Но многие поклонники оставили в сети отрицательный комментарий. После первого антракта треть зала ушла. И до конца спектакля постоянно уходили люди. Полное неуважение к зрителям со стороны главного героя. Мы в театр пришли, а не на рок-концерт. Он бы еще в толпу помочился. Может, мы и не столичные жители, но для нас театр святое место, а не помойка и балаган, который устроил Ефремов. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также не забудьте перейти на наш сайт, странички в Инстаграме и Фейсбук. Ссылки есть в описании. Всем пока, услышимся.